Чоловік, до якого ми сьогодні приїхали, має незвичайний талант. Він вміє створювати нові унікальні аромати. Парфюмер Євген Лазурчук займається цією справою професійно. Сьогодні ми не тільки побачимо, як народжуються нові аромати, але й дізнаємось наскільки цей бізнес прибутковий в Україні. Добрый день, Евгений. Так, ну рассказывайте, что это за место такое? Самое позитивное место в центре Киева, самое дикое, самое творческое, бывший ликвироводочный завод. Что ж, покажете нам, как у вас все в мастерне? Проходите. Давайте. Невеличка лабораторія ароматів, де працює Євген, нагадує майстерню алхіміка: колбушки, флакони, склянушки. Він, як і багато українців-підприємців, колись не зміг знайти для себе гарних парфумів і вирішив їх створити. Те, що іноді виходить, важко назвати звичайним ароматом. Мені завжди подобався там. А парфюм з запахом а, сира плесневелого. І, і Он очень тяжело іскався. І якби вот коли он з'явився, я очень був доволен. Бізнес-довідка Євген Лазарчук, вік 49 років. Освіта, Київське державне вище музичне училище імені Глієра. Спеціальність, класичний контрабас, сімейний стан у цивільному шлюбі, хобі, живопис. Працював у видавництві та на парфумерних виробництвах. У 2003 році почав займатися парфюмом. С парфумерией открыл лабораторию парфум А как вообще этот процесс? Что вы придумываете этот аромат? Как от он отбывается у вас? Раньше я очень много работал там под конкретную музыку, то есть, чтобы она держала тебя в определенном настроении. я люблю такую штуку, как стимпанк или дизельпанк. Поэтому вот. Э... Я, вот одна из последних моих, это то, что мне понравилось, это духи вот в стиле стимпанка, то есть с отсылкой на 18 век, но чтобы они звучали по-современному. щоб це був там дев'ятнадцятий, колись давно професія парфумера передавалася від батька до сина, і треба було народитися у французькому грасі, щоб досягти успіху у цій справі. Сьогодні науці пахощів навчитися можна. Щоправда, це не дешево. В парфумерному інституті граса, наприклад, коштує 12 тисяч євро. Євгену пощастило знайти викладача в Україні. Як ваше захоплення вже перетворилось на бізнес? От в якому році це трапилось, що ви вирішили зайнятися це як власною. У меня были друзья из французских парфюмерных компаний-производителей, и они там в свое время дали мне возможность познакомиться с моим педагогом, который, собственно говоря, начал там открывать возможности материалов, составления букетов и так далее, и так далее. Все сложности самого процесса. Это был, наверное, там год 2000, в районе 2007, и я уже там чувствовал себя достаточно в силах, и я, я стал э, помогать даже, помогать своим э, э, друзьям из там французской парфюмерной компании. Они обращались ко мне уже там за помощью, за советами и я тогда почувствовал, что я уже достаточно в материале, чтобы я мог брать на себя э, да, да, за ответственность за какие-то достаточно масштабные проекты. И потом началось, я помогал э, нескольким там компаниям в там и в расшифровке каких-то духов и были там э, такие общественные э, мероприятия, например, там мы э, в Одессе отдушивали э, городской парк, и причем это было осенью, и, по-моему, там тещин э, мост и Отдушивало ценя. Да, ну как бы вот э, парк стал пах пахнуть там осенью разными цветами. Это было удивительно. Потом потом там были уже там арт-проекты. Все само происходило. Там появились какие-то там заказчики, появились какие-то возможности. Все происходило само с перерывами. Но зачастую зачастую не не везло. То есть не було такого, що я був не вас Одним з найвідоміших проектів є Image Insight – виставка 12 картин, що символізуються різні місяці, відповідно до яких Євген створив 12 різних парфумів. Як ви шукали всі ці матеріали? Я тут бачу дуже велику кількість всіляких скляночок, да флаконів. Я так розумію, що там ваші матеріали, да як ви їх шукали і де замовляли. Ну, в основном я заказываю в интернет-магазинах за рубежом что-то я делаю сам. Там, вот, допустим, там, за качественным мхом я в мороз там, иду там, в дубовую рощу. Там скребу седой мох и из него там, делаю, собственно говоря, делаю там, тинктуру мха. Или там как бы вот бобровая струя, это значит там берется там бобровая железа, которую там где-то заказываешь, там обрабатывается и настаивается в течение там какого-то количества, правильно, настаивается какого-то количества месяцев. И так далее, и так далее, и так далее. И, насколько я понимаю, они довольно-таки другие, да? Есть дорогие, есть недорогие, там нет э, правил никакого. Есть безумно дорогие ингредиенты, есть ну, там, эссенция там, пармской фиалки, по моему стоит 100 тысяч евро за килограмм или там искусственная абра. А в силу там, сложности получения она может дорого стоить, но это не значит, что она будет там, удивительно удивительная. Но может быть действительно там очень там нежно приятный запах. Что-то, ну, дешевле, конечно, но там есть тоже очень дорогие ингредиенты. я Потому что я использую натуральную там амбру, натуральные мускусы разные. И вот в сколько коштуют приблизно. Ну, ну в среднем уже. Даже не знаю, ну там тысячи долларов. Мне не доставались, ну, там, подменяемые, э, за забменяемые деньги. Но так они могут стоить там тысячи и тысячи. Та mm -hmm. же там болгарская роза, это килограмм болгарской розы, там тысяч десять-двенадцать евро. Хорошие парфумы может народжуватись руками, каже Евген, але иногда приходит натхнение и аромат готовый за день-два. Мы же решили створити наш швидкоруч – зимові парфуми. Будем делать чего-то свежее, чего-то такое, но достаточно пол, полное. И начнем мы с разных мхов. Мы начали строить снизу, то есть э, с нижних нот, самых вязких, самых тяжелых. Даешь вот. инший аромат да, и вин да, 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 уже да. совсем изменился. Да. И это мы пока что мы выстраиваем только, только его э, дно базу. Вот это вот ладом добавляем для тоже для объема это пойдет, пойдет в, ближе уже к центру. А я разумею, ну, что он уже вот так, да? Да, ну там вот. видно по этому самому. В процессе как бы, подбора Дуже ты, ты, ты выбираешь те сочетания, которые которая тебе нравится. Вот так вот просто мы сделали фактично ну, новый аромат, да? Ну, за несколько минут. Ну, я не могу сказать, что так все происходит. Я не могу сказать, что мы что-то изобрели, потому что мы ну, брали известные эти самые ноты. Но новые ароматы, они так и заявляются, да? да? Просто да, да, да. то да. Да. Чуть... Подбор тех нот, которые э, вписываются. Вот ты их держишь э, перед собой, вот ты их э, видишь и чувствуешь, и отбираешь вот это лишнее, вот это этот самое. А как вы уже научились блокировать, может, свой нюх? Потому что, например, мы уже тут стояли, да, несколько тысяч, может, десятков, да, запахи, и как они потом не смешиваются, и ты все, что можешь. Відчувати, що це якийсь новий аромат, а не старий. Ну як ну, там будь любої творчості професії, ти вцепився в мозгами в какую-то ідею і держиш його. Поки ти не устанеш, воно будуть саме буде відлітати. Проблемою для Євгена були флакончики для його парфумів. Всі довелося замовляти з-за кордону, адже виробляти самому надто дорого. Ну, це я сам робив. Тобто, как бы, якби вотте, от тось, це китайський флакончик, просто я сам його кожей. Тут саме апклієвавши річ у тім, що бізнес у Євгена доволі незвичний. Чи просто спрацювало сарафанне радіо, але клієнтів ніколи не бракувало. Серед них зірки вітчизняного шоу-бізнесу та політики. Одного разу польська компанія замовила парфуми навіть для прем'єра Миколи Азарова. Ані заказували для себя. ну, о, то це була лімітірована серія, там. Изумительные люди, но ну, в том числе они преподнесли это Азарову, то есть они, ну как бы, симфония змей, ну вот. А это вы придумывали, да, эти аромат? Да, для ну, вас конечно, какое то да. задания поставили, Чи вы просто, вот, якобы? Ви... Ну, они выбрали, у них не было уже времени, для того, что они выбрали из тех вариантов, которые я а. принес. Да, он сложный, он там и с амброй, и с э, этим самым. И какие цены у вас на вашу ну, там, продукцию? Вот, у друзей там, там может быть, вот. 500 гривен, там, в принципе, до 150 долларов. Бувають більш дороже, якщо ну как як би сложний там дорогі матеріали. Куша стабільним назвати цей бізнес євген не може. Іноді якийсь готель може замовити 200 флаконів парфумів, а бувають місяці, коли взагалі ніхто нічого не купує. Аби більше людей дізнавалося про індивідуальні аромати, євген розмістив примірники у шоурумі. у мене много друзей в світі моди, то там. Когда я закончил э, сотрудничать с парфюмерной фабрикой, то э, спросил, где можно там выставиться в Киеве. И первое, кому меня подвели, это была там Алина Малюшкина, мы поговорили там, э, ну как бы, и с тех пор уже там как, какой год э, вместе работаем. Это как место для сбута, это основное? Или есть еще, например, у вас через сайт можно купить? Есть и через сайт, есть и, ну, условно говоря, сарафанное радио через друзей. Ну и есть несколько бутиков, вот, например, там Диван или там Goodbye Fashion, где, куда я приношу там. Uh -huh. euh, там, свої парфуми. І хоча, поки дохід невеликий, близько півтори тисячі доларів на місяць, Євген навмисно не збільшує кількості точок продажу. Каже, тоді не втратить ексклюзивність. Ну, а взагалі, от можна зробити на цьому бізнес в Україні на парфумерії? і наскільки він тут розвинений? Я не, я не думаю, що можна зробити в Україні на цьому бізнес. Я іскрені не думаю, к сожалению. Тому що я думаю, що Культура, эта культура только возвращается, и по по, -по настоящему она доступна, ну только каким-то в каком-то в хорошем смысле избранным людям, у которых есть к этому тягу. А это же ваше основное занятие, да? Вы да, этим да, да но, вы... я, но я просто буду больше работать, в основном буду работать на зарубежных э, заказчиков, зарубежных модельеров, зарубежные отели и так далее, и так далее. И, так далее. и у вас уже есть такие замыслы, да? Я стал вести переговоры там, с немецким дизайнером польского происхождения, там, Дэри э, Томашевским. И вот сейчас достаточно, ну такой там вот э, сложный заказ. Потом там опять же из той же Германии попросили сделать э, духи для дорогих машин, что я с удовольствием делал, потому что тут тоже, ну как бы э, это интересно делать. Mm -hmm. А допустим там вот э, духи для обуви, это мы нашли там с э, сначала там с киевлянином кости кофтой чудным дизайнером. И потом уже там э э э не так. Там, с этой же идеей ко мне обратились там, из Испании. Даже интересно, вот. для машины, для взуття, да? Для ну, да? В, когда там, в 17-18 веке отдушивалось все, мебель отдушивалась, платки отдушивалась, там, э, одежда и так далее, там, парики, то есть и это были насыщенные запахи, очень насыщенные. Но в Украине, мне кажется, до этого еще не скоро дойдут, да, чтобы там... Ну, другие времена, потому что... О, потому что опять же, по сравнению там, с 17 веком, там, с гигиеной стало гораздо лучше. А тогда это было и средство там, прятать не лучшие запахи. В Украине это будет все нарабатываться. И я, я, думаю, что через там, ну, лет 10-15 это будет по-настоящему европейская страна с европейским вкусом. Евгений мрия, что за роки в 10 его парфума можно будет найти в Европе или Америке. Планует співпрацювати с американским рекламным Магенством не відкидає Азію, Корею чи Японію. І він каже, перш за все, парфумерія – світовий бізнес, і це підтверджується заробітками. В середньому парфумер на заході заробляє близько 3-5 тисяч доларів на місяць, і це тільки початок.